Много лет тому назад, когда в Испании правил король, имя которого я уже и не припомню, жила на свете курочка. Она была белой, как снег в горах, а гребешок у нее был золотой, ну, совсем как солнце в полдень. Однажды она подошла к лужице, чтобы напиться, увидела в воде свое отражение и закудахтала на весь двор. Вот ты гребешок, он из чистого золота. И что это ты, курочка, так раскудахталась? А то, дорогой сосед, я раскудахталась, что с таким гребешком непременно стану я королевой Испании. Конечно, иметь золотой гребешок не всякой может. Однако и с золотым гребешком стать королевой Испании не так-то просто. Конечно, не просто. Но мне, дорогой сосед, недавно чрезвычайно повезло. А? Повезло? Очень. Роясь в навозной куче, я нашла драгоценный камень. Вот он. Видишь, как сверкает? Теперь есть у меня с чем явиться в королевский замок. Отдам королю драгоценный камень. Король полюбит меня и сделает королевой. На следующий день собралась курочка в дорогу. Сплела из травы маленькую корзиночку, повесила себе на шею, положила в корзинку драгоценный камешек и пошла прямо в королевский замок. Шла курочка, шла, и дошла до леса. Тут из лесной чащи, где даже днем темно, выбежал старый волк. Ты куда, красавица? Вздумала отправиться. Королю спешу я в город. Королевой стану скоро. Я тебя не пропущу. И сейчас же проглочу. Вы не посмеете меня проглотить? Я несу королю драгоценный камень. Вот он. Убери, убери свой камень! Его сверкание режет мне глаза! Старый волк, увидев сверкающий камень, заморгал глазами и вдруг стал делаться все меньше и меньше. Не прошло и минуты, как он стал не больше ячменного зернышка. Курочка клюнула волка и положила в корзиночку. Надо скорее бежать во дворец. Бежала, бежала курочка,
и добежала до бурной реки. Смотрит, ни моста, ни брода. Ну что же мне делать? Ну не поворачивать же обратно! Выхватила курочка из корзиночки волшебный камень, показала реке. И река тотчас же стала уменьшаться. Сперва она превратилась в речку, потом в ручеек, и в конце концов осталась от бурной реки одна только капелька. Курочка клюнула капельку, положила в корзинку и побежала дальше. Семь дней и семь ночей бежала курочка и пришла, наконец, к королевскому замку. А вот и дворецкий идет меня встретить. Это что такое? Это что такое? Почему курица в зале дворца? Слуги! Слуги! Выбросьте ее за окошко! Ишь, как бегает, а? Не догнать! И все-таки слуги схватили курочку. Но она проворно сунула свой клювик в корзиночку и достала камень. Ну, а оставьте ее и уходите. Давай. Давай, курочка, свой камень. Отнесу его королю. Вот, ваше величество, вам принесли камень. Прелестный камень? Да, да. Я не знаю, алмаз это? Алмаз? Или яхонт? Вот, яхонт. Ну, сверкает он, как настоящий бриллиант. Да, да, бриллиант, ваше величество. А кто принес этот камень? Какая-то курица. Передай курице мою благодарность. Камень положи, пожалуйста, в мой широкий карман. А курицу? Отправь-ка ее в курятник. Для курицы это самое подходящее место. Совершенно верно, ваше величество. И курочка даже моргнуть не успела, как очутилась в королевском курятнике. Королевские куры, петухи и индюшки так рассердились на гордую незнакомку, что стали ее клевать, бить крыльями и топтать ногами. Так бы и пропала бедная курочка, если бы вовремя не вспомнила о волке, который лежал у нее в корзиночке. Волк, волк, подрасти, от злодеев защити. И серый волк стал расти. Он рос до тех пор, пока не стал таким же большим и страшным, как прежде. Он набросился на дерзких кур, петухов, индюшек и проглотил их всех, кроме курочки с золотым гребешком. Ваше величество! Что случилось? Ваше величество! Курочка убежала из курятника! Как? Кто разрешил? Кто разрешил? Как посмело? Как посмело! За такую дерзость схватить и сжечь в огне упрямую птицу!
и слуги бросили ее в огонь. Но и на этот раз отважная курочка не растерялась. Она выбросила из корзиночки каплю росы, в которую волшебный камень превратил быструю речку, и закричала. Речка, речка, подрасти, от злодеев защити! И тотчас же в камине забурлила река. Она потушила пламя, потекла по дворцовым залам в сад, во двор, и хлынула за ворота. Все под воды королевской замок поплывет к морю, как щепка. Красавица курочка, останови, пожалуйста, этот разъяренный поток. Ведь он может смыть в море мой замок и всех нас. Пожалуйста, курочка, останови, я сделаю все, что ты хочешь. Я хочу стать королевой Испании. Согласен сделать тебя своей женой и королевой Испании. В тот же день отпраздновали веселую свадьбу. Съехались гости, и король открыл бал. Первой паре танцевал король со своей невестой курочкой. И курочка выступала так важно, как будто родилась во дворце и никогда не жила на заднем дворе в курятнике. И я на свадьбе этой был. Сапог я пару получил. Сапог отличных пару от короля в подарок. Я в ней весь вечер танцевал. Сперва один сапог стоптал, потом другой порвался, и я ни с чем остался. Но мне по сердцу пляска, а вам осталась сказка.